В последнее время мы наблюдаем очень такие бурные дискуссии по разным поводам, но их что-то объединяет. Я имею в виду, вот была дискуссия недавно по ИКЦ, по закону о недвижимости, сейчас оборот оружия, там, получение гражданства. Вот, буквально на днях был ратифицирован договор о военном сотрудничестве с Российской Федерацией. И очень часто дискуссии, которые сопровождают эти события, ну, они не всегда корректно происходят, не всегда конструктивно, не всегда, может быть, полезно происходят. Конечно, запретить, обсуждать никому не надо, и наоборот, это хорошо, что обсуждают эти все темы, но вот этот распад мнений от крайних, когда никого, ни грамма суверенитета, ни пяди земли, ну я так утрирую, может быть, до другой крайней точки, когда надо все попробовать, всех запустить и так далее, и так далее. Это у нас постоянно и в соцсетях происходит, и на уровне учреждений политических партий. И вот мы решили как-то сделать сегодняшний круглый стол о том, чтобы обозначить вообще степень суверенитета, который есть де-факто, де-юре, какой может быть он вообще в нашей ситуации. У нас ситуация достаточно уникальна, с другой стороны, такие ситуации периодически происходят во всем мире, в разных странах. Коль скоро мы стали независимой страной, кстати говоря, когда человек независим, он более ответственен. А когда он зависим, он менее ответственен. А в советское время, может быть, даже мы были менее ответственными, потому что нам не приходилось вообще рассуждать, что нам делать. Да, значит, мы не принимали политических решений, мы исполняли. Мы отстаивали же иногда, когда вот нарушали. Правильно, мы, естественно, отстаивали, но в рамках существовавшей политической системы, политической конфигурации. Мы против этой системы, естественно, не выступали. Хотя некоторые сегодня уже поговаривают, как будто мы выступали против советской системы, но я, слава Богу, человек 20 века, я хорошо знаю и понимаю, что мы против этой системы не выступали. А мы выступали против нарушения правил этой системы. Это совершенно разные вещи. Да. И потому, мне кажется, для того, чтобы вот этот суверенитет определить, что мы можем за собой закрепить, а что мы можем поделиться, для этого, естественно, необходимо в первую очередь определить, каковы наши национальные интересы. И каковы интересы той стороны, с которой мы вступаем в отношения. Мы должны знать не только сегодня свои национальные интересы, но также должны хорошо знать национальные интересы России. В противном случае кооперирование человеческих индивидов и стран, государств невозможно. Мы постарались в меру своих возможностей это отразить в этой стратегии. Но отразить в стратегии, это знаете вообще, это бумага, стратегия. Это бумага. А то, что на бумаге, оно должно быть в сознании людей. В первую очередь, элитной части этого общества. Особенно, в особенности, значит, правящей элиты. Я не хочу кого-то унизить и так далее, но, к великому сожалению, знаете, есть такая пословица, когда девушке сделали замечание, девушке, которая вышла замуж, сделали замечание, она в ответ говорит: я же не виновата, я только что вышла замуж, впервые первый раз, говорит, вышла замуж. По-абхазски это вот так сформулировано. Первый раз вышла замуж, я откуда мне знать? То есть первый раз фактически за последние столетия мы стали независимой страной. А это большой груз. И мы продолжаем, понимаете, мы хотя ощущаем, чувствуем этот груз, мы чувствуем, что нам тяжело. Но рационально мы пока еще не осознали существо этого груза. И вот проблему, которую вы поднимаете, я считаю, что это тоже ключевая проблема. Значит, национальные интересы мы пока еще не знаем
собственно, национальные интересы, в чем оно выражается. Ну, формируется это. Да, вы понимаете, есть, я слишком много вот теперь уже времени отнимаю. У меня есть документ, лежит «Стратегия национальной безопасности Соединенных Штатов Америки», принятый в феврале 2015 года. И они констатируют там такое ключевое положение. То есть Соединенные Штаты Америки берут на себя ответственность и готовы защищать свои национальные интересы, где бы они не были представлены на планете. Но при этом, этот документ у меня есть, любой из вас может прийти и ознакомиться. При этом, что такое национальные интересы, за что американцы должны убиваться где-то на Камчатке или еще где-то и так далее. Объяснения этого понятия, содержания этого понятия, термина нет. Это отдается на откуп, значит, правящим политикам это дается. Значит. Вот как используется, собственно говоря, в спекулятивных целях понятие национальные интересы и суверенитет. Да. И чрезвычайно важно, еще раз повторяю, значит, уточнить, что такое национальные интересы. Что при этом мы понимаем, иначе говоря, под национальными интересами Республики Абхазия и под национальными интересами Российской Федерации. Поскольку мы с Российской Федерацией сегодня в договорных отношениях, очень много документов мы приняли. Союзнические. Да, союзнические, партнерские и так далее, взаимоотношения и так далее. Мы вступили, и здесь очень важно знать это. Особенно важно, потому что реализация этих документов в конечном итоге приходится чиновникам. И насколько они вооружены, чиновники, не только наши абхазские чиновники, но и российские чиновники. При этом чрезвычайно важно здесь учитывать асимметричность Абхазии и России. Это ключевой момент, конечно, в котором проблемы возникают. Да. И причем асимметричность не только в географическом плане, но и в ментальном плане. В ментальном плане. Здесь, знаете, наш чиновник, ему удобнее, привычнее выполнять какое-то решение, которое принято кем-то в каком-то другом месте. Ему гораздо легче выполнять это решение. А российскому чиновнику тоже гораздо легче принимать решения и давать на выполнение другому лицу. Он так привык, российский чиновник. И когда, например, скажем, мы говорим, что это нельзя давать, другое нельзя давать и так далее, он этого не понимает. Ибо у нас сильно развит инстинкт самосохранения. Мы многого боимся в этом мире. Мы многого боимся. А это, значит, российскому чиновнику не всегда понятно. Чего же мы остерегаемся? Почему мы хотим, с одной стороны, богато жить, ничего не продавая? Да, это наше собственное противоречие. Мы на самом деле сегодня устремились к наживе и к богатству. А если богатство становится доминирующей ценностью в нашем сознании и поведении, тогда, значит, на самом деле многие проблемы отпадают. У юристов как бы принято говорить о суверенитете государства. Да? Хотя, безусловно, то, что сказал Олег Несторович об автономии индивида, имеет право, можно сравнивать, имеет право на существование, поскольку отправная точка – это вот независимость в принятии собственных, способность принимать независимые решения. Но действительно нет ни одного, во всяком случае нам неизвестно ни одного абсолютно независимого государства. Были в истории такие, скажем, была Албания государством, которое было закрытым абсолютно, но подобное существование, оно ведь недолговечно. Что касается соотношения вот юридической составляющей понятия суверенитета, у юристов как бы
в этом смысле достаточно ясная картина, значит, вопроса, касающиеся независимости государства. Причем государство независимо не только во внутренних вопросах. Есть понятие и внешний суверенитет, есть и внутренний суверенитет, потому что есть обстоятельства, которые за пределами, скажем, территориальных границ, но они могут касаться напрямую существования нашего государства или любого другого. Вот я хочу вернуться к тому, что Олег Несторович подчеркнул по поводу не то чтобы противоречия в наших умах. Действительно, нам надо потихонечку культивировать и в политической элите, и в широких общественных слоях, которые активно принимают участие в обсуждении тех или иных вопросов, и наше население вполне понятно испытывает определенные опасения по поводу возможной утраты нашего суверенитета с точки зрения утраты способности самим решать свои вопросы, в первую очередь социально-экономические вопросы, политические вопросы. Вот. Но мы претендуем на то, чтобы являться субъектом международного права, то есть наполнить это понятие конкретным содержанием. А в чем субъектность заключается? В способности заключать вот те соглашения, которые были упомянуты. Торговые, экономические, научно-технические, оборонные и прочие. Да? И каждая из договаривающихся сторон вносит в общую копилку какую-то частичку своей независимости, частичку своего суверенитета. И я думаю, что нам надо на рациональном уровне осознать это, не впадать в какие-то крайности, да, или черное, или белое, то, что, к сожалению, присутствует в наших дискуссиях зачастую в последнее время, а понимать, что Абхазия, как участник каких-то отношений, тоже должна делать какой-то вклад в общее дело, безусловно, осознав свои национальные интересы прежде всего. Я помню, как сразу после войны на одной из каких-то дискуссий Владислава Григорьевича начали спрашивать о национальной идеологии, об этих вещах, и он сказал, наша идеология – это наша конституция, где написано, да? Вот Олег Несторович упомянул такой документ, как стратегия. Да? Ну, понятно, что стратегии бывают кратко, средние, долгосрочные. Да? И эти документы, ну, в отличие, скажем, от Конституции, они время от времени обновляются. Стратегия – это некий такой ориентир. Дорожная карта. Ну, да, даже краткосрочный или долгосрочный – это все равно ориентир, которому следует государство, граждане, которые понимают эти ориентиры, которые приняли, согласились с этими ориентирами. В противном случае, если эта стратегия не поддержана обществом, широкими слоями, то, скорее всего, ее ожидают сложное будущее. Да? Вот мы должны время от времени сверять с Конституцией, со стратегией свои действия. Для этого, конечно, в обществе должен постоянно происходить широкий диалог на самых разных уровнях. Понятно, что политики зачастую прибегают к каким-то крайним оценкам. Да? Ну, по-моему, вот, допустим, сегодняшняя кампания в Соединенных Штатах Америки, которая сегодня заканчивается, да, хороший пример, когда кандидаты в президенты используют самые радикальные, самые какие-то ужастики, самые невообразимые какие-то способы, страшилки для того, чтобы обосновать свои какие-то позиции и поймать соперника на каких-то... Да. К сожалению, наши политики тоже не избегают от подобного рода приемов. Ну, вероятно, это законы жанра. Да? Мне кажется, что в нашем общественном дискурсе не хватает экспертных каких-то мнений, их крайне недостает.
Вот. Но вот вы как юрист видели за последние годы, я не знаю, за какой-то последний период, какое-то противоречие именно или конфликт интересов и положений между, вот, допустим, какими-то тактическими в разных отраслях движениями, и которые не соизмеряются, допустим, с положением в Конституции, где вот есть очевидно нарушение вот этого суверенитета? Я не могу назвать что-то такое конкретное, чтобы противоречило из тех вопросов, серьезных вопросов государственного уровня, которые бы прямо противоречили бы Конституции, но есть такое выражение, дьявол скрывается в подробностях. Да? Есть вопросы, которые в той или иной мере, безусловно, затрагивают наш суверенитет. Они не отменяют одноактно какие-то вещи, но они имеют непосредственное отношение. Ну, я вам могу назвать несколько вопросов, скажем, вопросы, скажем, из серии того, что я сказал, касающиеся нашего внешнего суверенитета. Помните заключение между Россией и Грузией соглашения о вступлении в ВТО? Да. Вот этот вопрос, например, он напрямую, с моей точки зрения, он напрямую касается нашего суверенитета. И меня, например, не все устраивает в этом соглашении, хотя еще раз повторяю, не мы подписанты этого соглашения, но территория Республики Абхазия там указана как просто географическое какое-то пространство, да, и на котором обозначены некие точки. Да. Вот. В этом смысле, конечно, такого рода соглашения, я считаю, что они затрагивают наш суверенитет, и мы должны об этом спокойно, рационально, без истерики говорить своему стратегическому партнеру, в чем мы видим в чем наши опасения заключаются, чтобы они понимали. Эксперты озвучивали вопросы суверенитета, но хочется отметить, что без надежного и бесперебойного электроснабжения говорить о вопросах обеспечения долгосрочной стратегии социально-экономического развития, обеспечения оборонобезопасности, защиту прав личности, общества, государства, постов конституционного строя, ну а как следствие, по сути, это все целостность и суверенитет страны и государства. Поэтому существует такой термин, как энергобезопасность. Ну, для примера, для того, чтобы было понимание, в свое время, когда у нас существовала такая большая мощная держава, как Советский Союз, в 80-е годы искусственно занизили цену на нефть, что как следствие сказалось на экономике государства, и, собственно говоря, это государство для многих, с сожалением, для многих наоборот, но оно развалилось. Соответственно, энергобезопасность можно разделить по сути на три уровня. Первый уровень – это политическая энергобезопасность, экономическая энергобезопасность и техногенная. Наверное, сейчас, понятно, что экономическая энергобезопасность, речь идет о финансово-экономических, да, категориях, в том числе об оборудовании, в том числе и о тарифах. Для обычного человека речь идет, когда он, видимо, пытается понять, что такое энергобезопасность, это, по сути, снабжение его электроэнергией для того, чтобы у него был свет, было тепло в доме и так далее, и так далее. Но на самом деле этот термин, он намного более глубокий, и здесь существует ряд вопросов, касающихся именно политической составляющей. Хочется отметить следующую вещь, что когда мы говорим о суверенитете, когда мы говорим о каких-то терминах и о нашем мировосприятии того, что нам делать и каким образом, понятно, что мы в чем-то пионеры, но тем не менее, наверное, мы за основу должны взять, что мы строим государство по нашей Конституции. Это государство, оно существует, имеет свои четкие очертания, и, соответственно, в рамках этих очертаний есть совершенно четкие и понятные вещи, касающиеся суверенитета. Может быть, в некоторых вопросах возможно полемизировать, но в некоторых вопросах полемизировать не о чем. Мы прекрасно понимаем, что у нас существуют соседи бывают разные. Кто-то наш стратегический партнер, с которым мы дружим, идем вместе вперед, а с кем-то у нас достаточно большие, сложные проблемы, во всяком случае, на данном историческом периоде. Поэтому говорить об энергобезопасности через призму, во-первых, фактических вещей, я чуть-чуть хотел бы опуститься до уровня ниже и сказать о тех проблемах, которые у нас существуют.
Для того, чтобы гарантировать энергобезопасность, ну, во-первых, вы знаете, на границе у нас находится объект, который эксплуатируется совместно с страной, с которой у нас не заключен договор о ненападении, элементарная вещь. Да. И при этом это единственный объект, который нас снабжает электроэнергией. Естественно, говорить о вопросах энергобезопасности через призму политических рисков, там, конфликтных, пока не приходится возможности. То же самое мы говорим про экономический аспект, то есть в зависимости от того, что нет ресурсов и так далее, нам очень сложно это делать. Энергобезопасность в том числе это доставка электроэнергии, того количества электроэнергии, которое нужно для потребителя, но при этом за разумную цену. То есть если мы говорим о том, что разумная цена, она меняется, кстати, вот в той же Российской Федерации получилось так, что тарифы достаточно высоко скаканули из-за либерализации, которая происходила, это тоже ударило по вопросам энергобезопасности. Что касается вообще такого системного подхода, вот здесь Олег Несторович говорил о стратегии. Это, кстати, я тоже отмечал о том, что это очень важно, и впервые у нас появился документ, на который мы можем сослаться, и очень такая глубокая работа была проведена. Существуют энергетические доктрины. Вот в рамках стратегии, например, стратегия принята, мы, в принципе, могли бы приступить к реализации подходов в энергетике. Я вот для примера хочу вам показать и угрозы, и рассказать о том, что в Российской Федерации существует доктрина энергетической безопасности, она так звучит, и несколько выдержек просто озвучить для того, чтобы было понимание. Вот, предположим, существует такой пункт, как предотвращение социально-политических угроз в этой доктрине. Он звучит таким образом: законодательное и организационное обеспечение сохранения национального контроля за деятельностью компании в стратегически важных сферах энергетики. То есть акционировать, так, если перевести на бытовую. Здесь речь идет, мы не совсем можем переводить именно в такой терминологии, потому что подходы могут быть разные, но тем не менее полная доминация именно государства в регулировании этих процессов, она присутствует во всяком случае в этой доктрине. Простите, это в общем говорится, это до производства электроэнергии или ее... Там же несколько сегментов. Говорится о тех сферах, которые являются стратегически важными. Стратегически важным является, по сути, баланс всех направлений и всех сфер, которые существуют в энергетике. Мы часто говорим, есть генерация, есть передающие сети, есть распределительные сети, есть бытовая составляющая. Вопрос, наверное, не в этой плоскости звучит, а вопрос звучит в том, что государство должно постоянно бдить и присутствовать в применении тех или иных энергетических подходов. Также я бы хотел еще раз остановиться на этом документе в том же разделе: дипломатическая поддержка и стимулирование участия российского капитала в зарубежном энергетическом секторе, а также обеспечение транзитных потоков энергоресурсов через Россию и так далее. Здесь возникает вопрос. Такое государство, как Российская Федерация, естественно, это крупное государство, естественно, они должны доминировать на той или иной территории, для того, чтобы уже влиять политически. То есть существуют такие фразы, как оказывать давление на импортеров энергоресурсов для достижения политических целей. То есть у нас сегодня региональная задача. У нас сегодня бесспорно достаточно очень хорошая, адекватная ситуация с нашим партнером, с Российской Федерацией. Заключаются соглашения, гарантированы ряд вопросов, касающихся безопасности нашего маленького государства. Понятно, что мы не можем быть независимы во многих направлениях, но тем не менее, наверное, за основу нужно взять то, что возможно сохранить и где мы можем принимать собственными силами какие-то решения. Мы не просто можем это делать, мы обязаны это делать. И, естественно, вопрос энергетической безопасности – это составляющая безопасности государства, как следствие, составляющая суверенитета. И поэтому очень важно обращать внимание на эту проблематику. А что касается вашего вопроса по поводу форума, насколько мне известно, существуют какие-то консультации с... Мы когда говорим «Россия», мы часто путаем, если это
коммерческая российская организация, мы почему-то говорим, что это Россия, или если это представитель какого-то там общественного там, организации, то тоже Россия. Даже в Кремле много башен. Да, говорят. на самом деле давайте, наверное, чуть-чуть иначе сфразируем. Я не так глубоко владею этой тематикой, организатором Черноморэнерго не является, я думаю, Но вы как-то участвуете в этом круге? Нам озвучили, что круглый стол такой состоится. А Вполне повестку допускаю. дня о чем будет? Ну, мы знаем название, мы знаем, что существует организация, которая хочет с нами сотрудничать, но при этом никаких решений еще не принято. Звучит как угроза безопасности. Наверное, какие-то консультации проводятся, и если мы узнаем об этом более подробно, мы с огромным удовольствием всех проинформируем, но, скорее всего, вас проинформируют непосредственно те, которые занимаются этим вопросом. Руслан Георгиевич, а вот можно как-то, чтобы вот зрителю простому было понятно, какая ситуация сейчас у нас с безопасностью, то есть, грубо говоря, что у нас с энергобезопасностью сейчас, какие перспективы там ближайшие, там все поговорят, ГЭС могут остановить там, и так далее. То есть какой расклад вот сейчас? Вы знаете, на самом деле сегодня говорить о том, что мы можем полностью гарантировать энергобезопасность, конечно, нет. Потому что если мы даже вспомним, буквально год назад были веерные отключения, это тоже касается энергобезопасности. То, что у нас выходит из строя оборудование, которое изношено уже более 50 лет, основное оборудование, это тоже вопросы энергобезопасности. То, что, например, возможно некая либерализация энергетики в определенных видах, то есть либерализация, как раз позавчера говорил о том, что это по сути коммерциализация какой-то части. Это тоже вопросы энергобезопасности. Чем мы можем единственное похвалиться, мы похвалиться все вместе, тем, что энергетический комплекс, а мы, как понимаем, электроэнергетика – это единственная составляющая энергетики в Абхазии, он сегодня цельный, и это, по сути, такая очень основательная, базисная, масштабная отрасль, которая находится в лоне государства. И пока она находится в лоне государства, уж во всяком случае, этот вопрос энергетической безопасности у нас решен. А что законом об энергетике, которое первое слушание прошло, там насколько учитываются вот эти вопросы безопасности? Это, наверное, вопрос не только к вам, и к ТАМАЗу, и Олегу Нестеровичу. То есть какой-то анализ делался вообще этому закону? Я думаю, что я прокомментирую. Да, мы говорили об этом. Мы говорили об этом. На самом деле закон, скажем так, несет не так много угроз, потому что над этим законом очень много работали. Конечно, у нас есть замечания. Конечно, мы видим ряд вопросов нерешенных. И вообще чуть-чуть считаем, что принятие тех или иных нормативных актов без решения вопросов, в том числе по генерации, вы знаете, по НГУРГЭСу у нас еще ряд вопросов, ряд моментов и вещей, которые регулируются неким обычным джентльменским правом. Да. То есть надо его артикулировать. Артикулировать его, к сожалению, большому в силу уже больших политических вопросов и процессов мы не можем. Мы не можем это положить на лист бумаги и подписаться. Но, тем не менее, эти вопросы существуют. Это на сегодняшний день единственная генерация. Понятно, что этот вопрос мы можем решить иначе. При возникновении проблемы может закрыться этот объект, и при этом, конечно, наш стратегический партнер нас не оставит без электроэнергии. Но когда мы говорим «нас не оставит без электроэнергии», о чем мы говорим? Бесплатно никто ничего никогда не предоставит. За это нужно будет платить. Оптовые цены на рынке электроэнергии, они, как вам сказать, раза в 4-5 дороже, чем наш внутренний тариф. Это только получение оптовой электроэнергии, не считая нашего сетевого хозяйства. И мы понимаем, что в этом случае цена на тарифы поднимется. Я все равно, конечно, понимаю, что тариф в какой-то динамике, наверное, через годы он будет повышаться, будет обоснование этих тарифов. Мы сейчас не говорим об этом. Но, тем не менее, безосновательное поднятие тарифа, когда у тебя есть собственные ресурсы, это тоже вопрос энергетической безопасности. То есть получить ресурс за вменяемую цену, за адекватную цену для того, чтобы было развитие и в экономике, были гарантированы вопросы безопасности
и была возможность строить наше государство, потому что на сегодняшний день энергетическая составляющая, она недооценена в нашей стране. Очень многие из нас не понимают, что без этого базиса функционировать наше государство не может. Все другие виды Ни безопасности больницы, под ни, сомнением будут. конечно, ни продовольственная безопасность, ни жизнедеятельность, ни обороноспособность, ничего. Соответственно, мне кажется, что это одна из основных базисных составляющих именно безопасности и суверенитета государства. Вопросы суверенитета и государства национального, но так или иначе, не то что размазано, какой-то красной линии в других законах каких-то косвенных тоже проходит. А есть, может, аналог в других странах, когда есть сферы, та же энергетика, там, может, коммуникации, где вот зафиксировано полный контроль государства. Может, его как-то законодательно, есть форма такой законодательного фиксирования вот этой безопасности? Практика существует самая разнообразная, и ее очень много. Да, мы можем использовать эту практику, можем пойти по пути фиксации этого. Кстати, вот то, что Аслан говорил, я хотел бы вот дополнить еще. Вот он говорил как бы о своей сфере деятельности. Вот недавно было обсуждение такое, очередное такое громкое обсуждение или попытка обсуждения закона о приватизации. Да? Между тем, честно говоря, может быть, я не досмотрел, может быть, я серьезного обсуждения, честно говоря, не видел ни в средствах массовой информации, нигде. Нигде не принимал участие, потому что просто не знал об этом. Между тем, в самом законе о приватизации есть обозначена специальная статья, которая говорит о тех сферах стратегических, вот то, что Аслан заметил по поводу энергетики. Там перечислен целый ряд сфер, которые не могут быть приватизированы. Помимо энергетики, там крупнейшие инфраструктурные объекты, скажем, железная дорога. И не только касающиеся непосредственно экономики, касающиеся образования, там, школы, детские, то есть объекты образовательные и целый ряд других объектов. Пляжи те же, насколько я знаю. То есть в каких-то опосредованных документах это прослеживается уже, это можно найти следы этому. Это можно найти и в Конституции, где зафиксирована, допустим, невозможность продажи земли, то есть земля не является объектом гражданского оборота. И можно включать подобного рода моменты, принципиальные моменты, и, наверное, так и следует делать, в какие-то не только законы, но в какие-то документы, о которых вот сейчас, которые назывались, там, стратегии, программы, долгосрочные программы. Конституцию менять сложно и может и не нужно. Конституцию меняются. Да. Нельзя сказать, что она... на сегодняшний день, когда вот мы уже внесены целый ряд изменений в Конституцию. И этот процесс до сих пор происходит. Я имею в виду, внесены туда вот такие, может зафиксировать вот такие области. Или это конституционный закон сделать, который тоже сложно принимать, но и сложно нарушать. Но если мы с вами как бы посмотрим вглубь, ничего неизменного нет. Конституция тоже меняется. Тут необходимо тут необходимо понимание в головах не только политической элиты, но и в широких слоях населения. Вот эти красные флажки, да, где этот суверенитет вообще не обсуждаем и никоим образом его нельзя поставить под сомнение. Эти сферы. В принципе, когда я говорю, допустим, об инфраструктурных объектах, допустим, железная дорога или автомобильные дороги, ничего неизменного, еще раз повторяю, нет. На сегодняшний день мы видим ситуацию так. Может быть, через 50 лет, когда у нас все здесь будет совершенно по-другому выглядеть, когда нашему суверенитету ничего не будет, может быть, эти инфраструктурные объекты можно коммерциализировать. Есть же транспорт, есть же автомобильные дороги, которые передаются в частный сектор, железные дороги. Параллельно. Есть вещи, которые нельзя, есть вещи, которые... На сегодняшний день вот ситуация выглядит так. И в ближайшем обозримом будущем вряд ли она подлежит пересмотру. Ты имеешь в виду слабость нашего иммунитета пока? Да, безусловно. Мы пока еще вот те болевые моменты, о которых говорил Олег Несторович, это понимание, осознание этих вещей должно отразиться в головах наших политиков и в головах наших граждан. На самом деле мы достаточно часто забываем о том, что суверенитет — это в том числе не просто держаться за то, что нам нравится.
но это и очень широкие, большие возможности. Суверенитет – это возможности. Чем больше у тебя есть прав на то или иное имущество, видение и так далее, тем больше у тебя лаг, в котором ты можешь принимать решения. И когда мы говорим «ты» или мы подразумеваем государство. Если мы говорим государство, то это, по сути, все граждане этой страны. Что касается энергетики, я, опять же, о своем, да. Мы очень часто ссылаемся при принятии нормативных актов в Республике Абхазия на законодательство Российской Федерации. Некоторым это не нравится, некоторые вообще это никак не комментируют, некоторым это, может быть, нравится. Но, тем не менее, несколько выдержек из доктрины энергетической безопасности Российской Федерации нам были бы очень полезны, и мы в этом отношении можем взглянуть на этот документ и взять за основу ряд этих пунктов. То есть, мне кажется, что из тех комментариев, которые были, мы можем, наоборот, скажем так, как пример взять Российскую Федерацию, и почему бы в этом отношении тоже не поработать. Вот один последний короткий вопрос, по крайней мере, в рамках круглого стола. А кто может выступить заказчиками, исполнителями, экспертами? Я такой очевидный вопрос задаю, допустим, такой доктрины энергетической. Вы знаете, на самом деле Олег Несторович здесь очень четко структурировал. Первичный документ, как бы он всегда появляется, это стратегия, это обобщенные данные, да, они собраны, они проанализированы, и некая тезисная составляющая по каждому направлению, которая собирается в некую систему. Соответственно, дальше, когда речь идет о программе развития государства, это наполнение уже каждой сферы, наполнение уже более глубокого анализа и выводов целей и задач, которые нужно реализовывать по этому документу. Любой документ через какой-то период времени он должен корректироваться в связи с факторами. Да, доктрина средняя все равно, средняя по времени. Дело в том, что мы, конечно, можем своими ресурсами абхазскими взяться за этот документ, но опять же у нас есть ряд нерешенных вопросов. Мы в свое время, в том числе общаясь с парламентариями, говорили о том, что давайте мы концептуальное видение подготовим, да, называйте это программой, концепцией, которую мы примем на государственном уровне, а обслужить эту концепцию или программу правом очень уже легко, когда расписаны все направления и шаги, которые мы можем предпринимать, например, по имуществу, по вопросам безопасности, по вопросам, которые нас беспокоят, разгосударствления и так далее. Форс-мажора, допустим. Форс-мажора, то есть различные. Я как в силу цейтнота и нашего времени вообще ситуации в стране говорю, как допустим, теоретически можно было бы запустить механизм, допустим, появления такой же доктрины, я не знаю, это может, понятно, что вы при президенте работаете, Для того, чтобы такая доктрина или концепция, да, по-разному можно называть, была реализована, и если мы хотим это сделать на высоком, качественном уровне, то я, например, вижу последовательность действий следующую, в силу того, что у нас и с кадрами не очень хорошо, да, по некоторым направлениям. Техническое задание – это составляющая абхазской стороны. А что касается реализации… Черноморэнерго имеете в виду? Нет, я имею в виду вообще абхазской стороны, потому что Черноморэнерго хозяйствующий субъект, но я имею в виду для понимания. Да, мы, конечно, с огромным удовольствием мы даже готовы были бы и взяться вообще за написание технического задания. Но обычно техническое задание зачастую пишется совместно с реализатором. И вот если бы российская уже сторона нам бы помогла бы с экспертами, которые бы смогли бы обслужить наше техническое задание в этом вопросе, и это, я думаю, что не только энергетики может касаться, то у нас появился бы квалифицированный документ, который мы могли бы взять за основу и его уже осуществлять. Ну не только технически, там юридическая, наверное, и то есть там комплексная все, должна. Все комплексно.